Я закрываю глаза, и все мое внимание, вся моя сила устремляется в глубину моего солнечного сплетения. Вместе с дыханием все потоки моего внимания мягко и плавно стремятся в глубину моего солнечного сплетения. Стремятся туда, где горит мой внутренний костер. С каждым вдохом мое погружение становится мягче и глубже. Все потоки меня устремляются в область моего солнечного сплетения, на территорию моего внутреннего костра. Это самое священное место во мне. Это граница между всеми мирами. Это то место, где я слышу голос своего сердца, где я слышу зов своего пути. Это то место, где я не могу себя обмануть. Где я вижу все как есть. И в какой-то момент я увижу свет своего костра, и я почувствую его тепло и его свет. И я приближусь к нему. Древний прадед огонь, хранитель моей жизни. Он связан с солнцем, он связан с проявлением, с самой жизнью. И когда я так близко к нему, из самой глубины меня, там, где уже нет слов, там, где есть истинные чувства, рождается мой зов. Моя молитва благодарности. Благодарности за жизнь и за мою дорогу. Вечному,
синему небу, Отцу небу и всем богам, живущим в его чертогах. Всем богам, в которых верили мои предки. Всем богам, в которых верю я в этой жизни и в предыдущих. Древней Матери Земли, по ее дорогам ступали ноги моих предков. По ее дорогам идут мои ноги. В этой жизни и в предыдущих она кормит и заботится, оберегает и открывает дороги. Всем ветрам 4 сторон света, наполняющим мою душу, мои крылья, мои паруса. Всем тем, кто смотрит на этот мир сквозь мои глаза, чья кровь течет в моих венах, моим предкам, хранителям моих родов, моим родителям. Чистый поток благодарности небесным хранителям, ангелам, животным силам, всем моим незримым учителям, всем духам, всем энергиям, которые хранят меня на моем пути. Мой прадед огонь, мой внутренний костер. Я чувствую, как он греет кровь в моих венах. Как в его искрах рождается желание жить. Рождается каждый день. И я отваживаюсь идти за его зовом, что зовет меня вперед. Я чувствую его тепло. Я чувствую, как его жар наполняет все мое существо. Я дома. Я на своем месте.
позволяет разглядеть истину, то, что помогает верить и идти вперед. То, что пробуждает. То, что становится маяком в самой глубокой темноте. И в какой-то момент я чувствую, как все силы, из которых я состою, слышат меня и слышат голос моего внутреннего костра. И тогда мое внимание станет похожим на дым от костра. И мое сознание начнет медленно струиться вверх, возвращаясь на свое место. Сохраняя ощущение костра в моем солнечном сплетении. И в какой-то момент я почувствую свое тело. Место, где я нахожусь. Я скажу себе: я здесь. Я сделаю вдох и выдох. И смогу открыть глаза. Я здесь.